И снова всем здрасте. Сегодня у меня выходной по колбе черемше. Чешму вспомнил. Давно не продают. В Косогор выбрался. Надо набрать немножко вот этой вот, что за мной стоит. Это сосна. Она скоро пыльцу давать начнет уже. Надо собрать немножечко ее. Они уже вон набухают. Домой принесу. Вернее, я уже начал собирать. Чего греха таить-то? Вот. В пакетик наберу. Посмотрим. Высушим. Пыльца полетит. Она уже летит. Некоторые задеваешь, она уже полетела. Так что как-то так. Тут еще немного. Надо собрать. Вернее, я собрал уже, но еще чуть-чуть, наверное, соберу пучочек небольшой. Папоротнику засолю, наверное. Тут пахнет прям караул. Черемахи цветут везде. Надо еще туда в лес мне забраться. Там где-то яблоня должна цвести. Не могли мы ее в прошлом году найти. Ну, вот такие дела мои сегодняшний день, на сегодняшний день. Вот так я нахожусь. Там дорога-то, а влог туда уходит. Ну, все, я начинаю заниматься. О, мне звонят. Вон туда он сгоняет, что там такое? Цветочки какие-то синенькие, что-то много их. Вот мой стан. Папоротник. Ох ты, ё-моё. Денёчки-то хорошо, а завтра дождички начнутся. А, ё-моё, это медуница. Ох. Ну, в гору я не полезу. Я и так залез. Она крутая, гадюга. Гадюка. Пойду туда. Собирать буду. Вот это сейчас сосненку подаю. Что там по низу есть. Все соберу. И все. Погнал я. Вот какой рясный кустик попался. Прям на земле. Прям отличненько все. А это папоротник. Вот этот вот перед кустом начинается вот так вот поперто, вот так вот. Там карагай цвести начинает. И осинки пошли. Ну, ёкалабане, одуванчики попались. Вернее, они тут всю дорогу попадаются. А вот лопает, трескает. Мед вкусный. Я уже один одуванчик сожрал. Он сладкий. Ну чё? Вкусно? Все собрал? А? Хапуга? О, большой попался какой, да? Видать, вкусно. Не зря он тут пасется. Ну, это долгая песня. Вот еще. Ну, я себе насобирал, сколько мне надо. Вот у меня. Сделаем что-нибудь. Придумает бабушка мне что-нибудь. Или варенье, или медом зальем. Или на спирту. Кому интересно по одуванчикам, милости просим. В интернет там много чего интересного. А я пошел дальше. Тут вот у нас речечка бежит. Небольшенько. Такая вот. По камышам она. Примерно. Я пойду вон по ту белую черемуху. Там растет иван-чай. И вверху он там кругом, короче. Наберу иван-чай и пойду домой. Нифига себе, здесь целую дорогу сделали. Тут ее никогда не было.
А, понятно. Они тут где-то газ же прокладывали. Вон трубы стоят. Вверху желтенькие. Газ тянули. Газ, газ, газ. Людям газ нужен. А мне Иван чай пока. Тут кто-то кого-то добывал. Фух. Ладно. Пойду. Ну вот, забрался. Хотел Иван чаю набрать, а он еще не вылез здесь. Нифига себе. Вкусно пахнет черемухой. А Ивановки сегодня нету здесь. Вот так в тайге и то вылез. Там уже они сантиметров по 40 кустики. Там он два видел, но что они мне два? Они мне погоду не сделают. Пойду искать. Сейчас там выше полезу. Найду где-то. Может, переехал куда-нибудь. Он же переезжает у нас. Фух. В тенечек надо забраться. Сначала отдышусь, потом полезу. Ну вот тебе на. Думал, как лучше получилось, как всегда. Ни кусочка нет, ни травинки. Чая нет. Вообще. Или барана сожрали. Или он не вылез еще. Или куда-то он переехал. Не знаю. Ну, не беда. Вообще-то майский чай я всегда брал. А уже середина мая, а его тю-тю. Все, вот город начинается. Мне осталось до дома еще не меньше часа. Сейчас зайду на родник, водички наберу свеженькой. И потопаю домой. Вот такая небольшая прогулка у меня сегодня. Я не расстроился даже ни грамочки. Ну все, всем пока. Всем здоровья. В лес не полез. Хотел строчков-сморчков поискать. И не хочу я. Я устал, короче говоря. Всем пока. У кого нет черемухи, вот, нюхайте. На краю села белоснежная вновь черемуха расцвела. Моя милая, моя нежная, на свидание ко мне пришла. Все, что сбудется, не забудется, все, что вспомнится, пусть исполнится. А черемуха все цвела. Мы встречались с тобой у черемухи, ведь она нас к себе звала. Целовал тебя ночкой темною, и кружилась голова. Все, что сбудется, не забудется, все, что вспомнится, пусть исполнится. А черемуха все цвела. Здорово, коровы! С привязи сбежала. Что-то все на веревках. Девчули. Вот тропинка такая знакомая. Из дома сбежали. Нас опять сюда привела. Не хочется и вам на приколах сидеть, да? Наполнил. Коровяка такая красивая. Все цвела. Большая сентименталка, все, что да? Забудется, молчишь? Не забудется. Все, что вспомнится, пусть исполнится. О, а черемуха, я воды наберу. А черемуха, все цвела. Хорошая водица. Прям огонь, а не вода.
Красаны, вы почему сбежали? У всех веревки. Ёкала моя. Зацепится где-нибудь, задавится. Никогда веревки не вязали на коров. Выпустили и пошли они даже корова. Много даешь молока. Не выдает за день, устанет рука. Пошла. Здоровая. Ладно, идите выгуливайтесь. Все. Корова, которая гуляет сама по себе. Сейчас надую все водички свеженькой. Со скважинки. Все, под завязку. Холоднющая. Это пока грунтовые воды. Сейчас еще месячишка и все, и воды не будет здесь. Все. Мне вон туда. Туда. Здесь, конечно, остановка. Я ее ждать не буду. Ни остановку, ни автобус. Мимо пройду. У меня лафа сегодня. Два родника. Один прям из земли, с самой из глубины. А этот вот такой здесь. С кустиков откуда-то бежит. Он давно уже здесь. Там попил, тут попил. С собой взял. И все, ништяк. Все. Беру рюкзак. И теперь точно, без всяких остановок, и до дома. Что-то влево сверну и по дорожке потюк тярю. Был где-то там. Ну вот, почки сосны принес, эти, или как они там называются. Будем ждать, когда они взорвутся. И нам... надо будет потом отсеять оттуда пыльцу сосны.